что волнуюсь и призову немножко слова. Мне уже, извините, я буду читать. Хорошо, вы не обижаетесь. Дрожит немного голос у меня, и сердце материнское немеет. Сидит с тобой сейчас твоя жена, а я сижу немножечко левее. Вот так себя, вот так тебя вознаграждает Бог. Тепло семейное и счастье вам даруя. Я шлю ему свой благодарный слог, хотя хоть и слегка к твоей жене ревную. Не придавай значения тому, сейчас важнее совсем другое, что создаешь ты сын семью, свою семью, что будет согревать тебя от горя. Пусть будет счастье ваше велико, пускай любовь не угасает суе, и будет вам с друг другом так легко, и ссор пускай не нарастает буря. Желаю, чтоб хранил ваш дом уют, и голоса в нем детские звучали, чтобы в дороге из тревог и проб пришли к тому, о чем вы так мечтали. И если вам нужна моя рука, ее подам своим теплом согрею. Важнее сегодня мне ваша семья. Я за нее душой болею. Дай Бог вам, дети, только лишь добра, чтоб жизнь была похожа на забаву. Любовь своим вам я даю. Извините, пожалуйста. И очень хочу, Катя, чтобы ты, проживя и встретя серебряную свадьбу, как мы встретили с моим мужем, чтобы ты встала и спела ему вот эти вот слова.